не отсырело. Ну что, Ир, как тебе? Говори, наш зигзаг составил 10 или прямой путь? Сколько от нее? Подожди, мы после зигзага тоже прошли немножко прямо. Пошли после зигзага, пошли прямо. Ага. Мы тоже прошли. Ну, сейчас пошли. Мы прошли на круг 45. Спасительная мокрая шапка. Да, спасибо, мокрая шапка. Кашнырнул. Что может быть лучше? Германия такая красивая. Да, единственная страна в Балтии. Идем ровненько, да? Да, идем красиво. А глубина Я и говорю, что 90 метров. На уровне твоего взгляда колонна, то что, а так что видишь меня мансарду 15-й, да? А? Что-то не стали.
вправо. Примерно на красный. Красный от нас уходит вправо. Постоянно на него.
да, если началась пурга уже в школе, когда сидишь, то там делалось так. Каждому старшекласснику выдает там одного-двух младшеклассников, он их дал. На Камчатку прилетаю, минус 10. Я там в раскрытой куртке, там, знаешь, что там уже. Вот, и там именно мороза не было. Там 20-ка очень редко, обычно очистить не успели. Пурга еще прошла, и говорит, сейчас дороги нету, просто реально. Город отрезан. Там чисто спит, да? Не, ну, наверное, может это, я не знаю, там есть уже какая-то современная жидкость, да, ну там не то, что основа спирт, но какая-то хрень как химическая, да, состав, но в оригинале. Меня, наверное, как раз этот спирт и притягивает. понятно, что пока ты там сидел по... Половина-то есть уже, может больше, да? Оставь пока, сейчас подожди. Так лучше.
Да. Ну, хоть опять солнышко, да, Ира? Сразу веселее становится. Все гораздо, потому что я представляю море вот такую, да? Спросят, скажут, где отдыхал? На южном берегу Северного моря.
хотел спросить, где Ира? Пошла экипировка. Вот докажи теперь ментам, что ты известный парк. Я, наверное, до сих пор в плении парился, но меня узнал. Чтоб помог дружку, ведь он хозяин всей Москвы.
Приветствуем вас. Мы думали, иностранцев тут увидим, а тут опять родные все лица. Привет! Еще чутка назад. Давай, потрави немного. Я травлю. Давай, давай, я вижу. Все, носовой на руках. Нет, у нас было 4,5. Да он свободно болтает. Он не в натяжке вообще. Я его сейчас, конечно, отдам, он на руках, но он свободный. А у вас-то что холодно? А, соляры нет, сейчас дадим. Мы снимали заряд. Вы заведите что-то. Не, мы только работали, у нас некуда. Здесь. Поэтому у нас на полградуса больше, потому что мы зарядки. Утром вечером. У нас хвоста нету.